Сегодня холодная погода. Ой, прям меня подтрясывает. Ну ничего, я уже согрелся. Ну вот Алиса только проснулась. Вы представляете, только проснулась. За мной летают голуби. Где-то я их слышу, но не вижу. А, вот он. Вот. Один, второй, третий. Они за мной следят явно. Вот, и хотят еще поесть. Вот. Ну что? Да. Я ее кормлю теперь в ее вольере. Она туда замечательно залезает. Ой, что такое? Сама? Да я сейчас тебя видел с таким большим-большим куском чего-то, очень гигантским. Ты его вон там прятала, на заднем дворе, вот там. Да, вот, и у тебя нос еще грязный. Да, и язык тоже. Короче, Алиске тоже погода не нравится. Вот, поэтому она только встала. Вообще в такую погоду собаку на улицу не выпустят. Да. Ну что? Я предлагаю идти в вольер. Как тебе такая? Ты туда уже лазила только что. Там ела. Прятала, да. И ты только проснулась? Да. Давай поглажу такую девочку. Да? Нет. Вот. Мне все сказали. Ты вчера, кстати, ежика пропустила. И этот кусок я еще не видел.